Но мы, как активные любители походов и здорового образа жизни, любим в выходные дни и иногда в будни выбираться на природу. И вот один из таких походов у нас намечен на сегодня. Мы пойдем на вершину одной из легендарных Уральских гор в Республике Башкортостан, чтобы возвыситься над ней. Наш герой, он спортсмен, активист и просто позитивный человек, с которым мне, я надеюсь, будет интересно провести этот день. Каким он будет, мы увидим. Предстоит восхождение на вершину. Для меня это вообще первый опыт. Вот такой. Я, честно говоря, даже немножко волнуюсь. Сегодня в нашей программе популярный блогер Рустам Набиев отправится на легендарные Уральские горы, где ему предстоит преодолеть не только горную вершину, но и самого себя. Честно, я даже, не знаю, даже ни минуты не подумал, я сразу согласился, потому что, еще раз скажу, для меня такой вообще первый опыт, и я должен проверить себя в таком испытании. Смогу ли я вообще это сделать? Вообще, я не сомневался, что он согласится, зная, какой он активный образ жизни ведет, насколько он открытый человек. Поэтому, написав ему в социальных сетях, я сразу же получил положительный ответ. И даже он сам сомневался, смогу ли я вместе с ним пойти. Да? Но я думаю, мы справимся. И сегодня мы преодолеем не только эту вершину, но и самих себя. К 25 годам Рустам Набиев стал лучшим блогером страны в номинации «Самый жизнеутверждающий блог». В Инстаграме он мотивирует, вдохновляет и показывает на своем примере, как прекрасно жить, даже не имея обеих ног. В 2015 году Рустам Набиев выжил после обрушения казармы в Омске. Его жизнь разделилась на до и после. Он потерял ноги, но не потерял себя. До травмы, видимо, я не совсем ценил свою жизнь, все свои возможности. И вот теперь, когда я стал ограниченным человеком, я хочу вот это понятие, так скажем, разбить и сделать все свои ограниченные возможности неограниченными. Сегодня в выпуске Роберт Давлетшин отправится вместе с Рустамом в поход на вершину горы Уфа. Им предстоит пройти расстояние 4 километра, преодолев скалы Остальцы, взобравшись на гору высотой 919 метров над уровнем моря. Честно говоря, я вообще первый раз здесь и вообще первый раз про это место слышу. Поэтому это место для меня незнакомо и совсем новое, и я готов покорить это место. Я думаю, будет весело, интересно и занимательно. Ну что ж, поехали! Тачка без тормозов. Да. Привет, Рустам. Привет. Как настрой? Отлично вообще. Ты готов к покорению? Супермен. Приехал. Супермен к Супермену. Нас сегодня двое. Поэтому нам предстоит пересесть с этого двухколесного друга на другого друга, который с двумя лыжами. Тебе удобно? Мне удобно. Тебе легко? Пока не знаю, узнаем. Ну все. Какой ты тяжелый, а? Сегодня я в роли тягача. Да? Сегодня я говорю в роли тягача. Да. Можно попробовать не потолкать тебя сзади. Но сейчас активно у меня забиваются ноги. Брат, я с тобой. Морально, физически, мысленно и рядом. Ну что, Рустам, расскажи про свои тренировки. Во втором курсе университета я был очень худым. Я весил всего 53 килограмма. Моя внешность мне начала не нравиться, и я решил как-то себя изменить. Я просто пошел в зал, изучил много книг по этому, много материала. Что нужно делать, чтобы руки были такими же сильными, как у тебя? Тренироваться много, не позволять себе лишнего в плане алкоголя, сигарет.
начинали подъем, было облачно, а сейчас такие проблески появляются, да, лучи солнца. Настроение хорошее. Будет жарко. Ну, нам не привыкать. Ты готов к этому? Конечно, готов. Ох, подожди. Опа! Все нормально. Это было круто. Ты отдохнул? Я думаю, чуть-чуть. Ну все, пошли, давай дальше. Склон не крутой, но с крутым склоном. Согласен? Ох, подожди. Ты как? Я живой! Самая высокая точка, на которую я поднимался, это 1210 метров. Это в Кисловодске. Ну что, где твой чай? Держи. Ох ты, горяченький. Давай, друг. Сладкий. Сладкий. Да, я люблю сладкий. Фруктовый. Получается соблюдать режим вот во время тренировок и дома? Там же меняется же все. Ну, знаешь, иногда, конечно, даешь себе какую-то слабину, что-то хочется иногда попробовать, конечно, скучаешь по какому-то блюду особенному. Честно говоря, вот те блюда, которые мы там кушаем, как бы мы и дома это готовим, потому что все равно здоровое питание, мы этого придерживаемся и дома, что и на тренировке. А по какому блюду чаще всего скучаешь во время сборов? Ой, это... самое первое, это по домашнему супчику из домашней лапши с курицей. Это мое самое любимое. И самое любимое мое блюдо также, это мясо по-французски. У меня жена просто готовит изумительно. Ну, попроси жену, что пусть тебя научит. Или вообще жену с собой бери на сборы. Ну, я бы брал, но жена должна оставаться дома и поддерживать семейный очаг. Ну и смотри, сегодня у нас тоже такая большая цель – покорение вершины, восхождение. И мы пожертвовали, да, многим тоже, чтобы добраться сюда. Столько сил потратили, времени, усилий. Но я думаю, это все не напрасно. Так же, как и твоя цель в жизни. Я тоже так думаю. Ну что, отдохнул? Да, ну все, я готов. Я допил свой чай. Ну что ж, пойдем. Последний рывок, и мы будем на вершине. Пик Уфа нас ждет. Ну что, Рустам, любишь кататься, люби саночки возить. Сейчас тебе предстоит пройти путь по тросу при помощи жумара. Давай попробуй, я думаю, у тебя все получится. Давай, еще один рывок. Отлично. Еще один рывок, давай, чтобы не соскальзывал назад. Все, закрепились. Дальше мы на этих импровизированных санях не пройдем, и нам нужно будет преодолеть эти препятствия, эти курумники вдвоем, вместе, в тандеме. Давай-ка я накину на себя эти ремни. Так, держись. Сейчас попробуем встать. Раз, два, три. Опа, опа. Какой ты тяжелый. Я похудел.
пойдут на отказ в таком крутом подъеме. Плюс еще тяжело удержать баланс. Но мне кажется, неплохо мы так прошли все-таки. Сейчас отдохнем и снова в путь. Тебе тоже нужно отдохнуть, а мне поработать. Папа, подожди, ничего, нормально, всякое бывает. Руки-базуки в деле. Вот она, жизнь неограниченная. Держу, держу. Ай, держу, держу. Вкусно ко мне. Давай, альпинист голова. Последние метры остались. Давай, Рустам. Мы близки. Держись, вот. Давай, в руку, пацан, давай. Возьми. Последние несколько метров. Давай. И мы вместе возвысимся над этой вершиной. Ура! Мы это сделали! Молодцы. Да, долгий тернистый путь. Это было тяжело, но это того стоило. Да, и ты добился своей цели? Да. Ты на вершине, на пике Уфа. 919 метров над уровнем моря. Yes. С таким шикарным видом на Уральские горы. Неужели наша республика такая красивая? Да. И горы здесь красивые и крепкие, и люди, как ты. Спасибо. Как мы. Спасибо. Мы же рискнули, мы это сделали. Мы сделали.